Дороги войны, без конца и без края, зовущие память в тревожные годы, где наши солдаты, в боях умирая, за Родину нам завещали свободу. Их жизни, как звезды во мраке вселенной, сверкнули в ночи, млечный путь озаряя, померкли, но свет их остался нетленный, он льется на землю, преграды не зная. Тяжелая доля в лихую годину легла на могучие плечи народа, и души людские, собрав воедино, как сталь, закалила на долгие годы. Великая слава народного духа на подвиг звала за родную Россию. Страна поднялась из обломков разрухи, ликуя победу над вражеской силой. Дороги войны, уводящие в вечность солдат, проливающие кровь за свободу, поклон им за это и наша сердечность да память людская на долгие годы. Они на фронт уходили из сел, деревень, городов, от тех, кому дороги были. Немногие встретились вновь. Где-то там, на военных дорогах, где-то в братских могилах лежат те, кто все же отстояли свободу. Имена им — советский солдат. И сраженные пули на вылет, и с последней гранаты под танк. Они верили, их не забудут. Сотни лет пусть пройдут. Будет так. У вечного огня им всем я поклонюсь и гордо прокричу. Я помню, я горжусь!